Блин, опять подкапотка грязная. Давай сейчас быстренько расскажу, как это исправить. Скидываем утеплитель. Помоем его отдельно. Нужно всего 2 состава. Этим моем, этим консервируем. Только не забудьте проверить соединение на герметичность. Раз, наносим состав. Ждем 5-7 минут. И помогаем кисточкой. Смываем. Сушим феном для собак. Наносим консервирующий состав. Знали бы вы, как он вкусно пахнет. Ой-ой-ой, и получаем вот такой бомбический результат.